На тайном привале, в глухом чернолесье, Плывет над рекой светло-сизый туман. Встает из тумана чуть слышная песня, Негромкая песня лесных партизан. Костра не разложи, чтобы лихо не вышло, Цигарку и ту не запалишь, гляди, Лишь песню затянешь так тихо, чуть слышно, Чтоб только слова подавались в груди. Бей врага, где попало, бей врага, чем попало, Много их пало, а все-таки мало, Мало их пало, надо еще... Неожиданно застала нас война. И уже через несколько времени прошли немцы. Прошли по нашим землям, топтали ее, танки шуровали, вот всю землю трамповали. Я увидела первых убитых пленных. Я увидела наших солдат, которые шли на верную смерть. И уже больше никто не вернулся, все они полегли. Что мы могли противостоять? Ружье и то, что они на всех, не для каждого, против такой мобильной силы. Танки, мотоциклы. Там пехоты не было как таковой. Это у нас была бедная пехота. И вы знаете, вот за, это, за то, что у нас так было скромно, но так было, все-таки мы жили, ну как надежда у нас была. Мы любили свою родину. Мы верили, что будет лучше. Мы решили, что бы то ни стало, что-то сделать. Но поезд ушел, военкоматов нет, немцы прошли, оставили пленных у нас и море убитых. Захоронены все, конечно, нашими силами. И среди пленных оказался один парень, который говорил, ну девочки, ну что же мы будем сидеть? Давайте, давайте, будем писать вечером листовки. Мы ходили, целую ночь ходили, клеили по, по окружающим селам. Я знаю, кто слушал нас, кто не слушал нас. На однажды мы с своей Марией Зелинской возвращались с этого задания и попадаем в облаву. Собирают немцы вывозить э, Германию. Что сделаешь? Везут нас в эту школу, да я училась, попрощалась со школой, везут. Везут нас, приехали, привезли в бредич Вот там возле бани было гестапо. Вот в этом гестапо я сидела. Я сидела 8 дней, пока они набирали людей. Это был 43-й уже год. Это был июнь 43-го года. Ну, ребята пытались, пытались как-то э, выпрыгнуть. Ну, кругом были эсэсовцы. Невозможно было. Везут нас на вокзал машина. Полицай, полицай кругом, мы сидим, поем, широка страна моя родная. Бац, по голове полицай. Мы дальше, вы знаете, ну какие мы были с сважные, мы не трусь, я не знаю почему. Привезли нас в вокзал. Каким образом моя мамочка узнала, что я тут? Привезла мне такую, значит, торбу какую-то там, еду какую-то, гусь сделала. И она мне говорит, Леночка, Леночка, ты во втором вагоне, в первом полицае, ты во втором вагоне, она мне говорит. Она знала, что я не уеду далеко. Везут нас. Ночь. Они освещают наш вагон прожекторами. Все уже улеглись спать. Не все, конечно. У нас было пять человек. Я, моя подруга, Лина Сбридичева. Я ее каждый раз ищу, не могу найти. И еще было две девочки, я уже фамилию не запомнила. Уже надо прекратили освещать нас, надо готовиться. А куда? Все закрыто. Товарный вагон, только окошечко маленькое в товарнике. И вот Лина, это самая бардическая девочка, она говорит, у меня есть маникюрный прибор. Мы ей держим тоненькие ножки. Она вылезает через это окошко и разрывает эту проволоку, чтобы открутить двери и кричит, вы свободны. Я прыгнула, конечно, я страшно ушиблась. И мы где-то бродили, блукали, блукали, попадаем аж в шпиль, в лес, коровинский лес. Вот в шпоре там коровинцы, коровинецкий лес. И уже думаем, в этом лесу будем кого-то встречать. И там кричат, кто свой, есть стоять? Кто вы? Никто мы вот э, такие-то, такие-то. Да поезд в этом в этом день да, поезд говорит не в этот день, говорит две недели тому назад с поезда была утечка. Короче, говорят, партизаны оказались. Саша Лейник, это такой друг был. Партизанский отряд, который базировался в Хмельнике, в Хмельницком черном лесу, Винницкой области. Там была база партизан. Но там одно условие. Принимают только когда в тебе есть, когда ты заработал оружие. Без оружия не принимают. Ну и оружие, я оружие, где же я возьму его? Что же мне вас убить, что ли? Ну, конечно, это все было в шутку. Это Саша Леночка, я там тебе пистолет, у меня есть. А вот Мария Зелинская, ну кто даст? Ни в кого ничего не оказалось. И когда мы приехали в лагерь, меня приняли, ее не приняли. Так обидно было. Ну, меня взяли, конечно. И так я оказалась в Черном лесу, Винницкая область, Хмельницкий район, база Первое время мы выходили на всевозможные боевые операции. Я была везде, я была первая. Мы, например, в Сазане возвращаемся, полная подвода, э, оружие, полная подвода. Я сижу впереди, партизан с, э, с ружьем, у меня пистолет вот тут, в рукаве длинном мужском. А тут немцы, кони, коней, ой. я говорю, «Гутен морген!» Так я рада была. Ну, короче говоря, проходили мы. Но однажды не удалось. Мы, когда выходили из задания, попали в облаву. И вот я попадаю с ребятами в облаву. Я прибеж... Мне сказали, ребята, вот такой-то дом, такая-то изба, там наша подпольщица. Узнай, в чем дело. А сами мы будем тебя ждать в сосновом лесу, там, прикрытие. И тоже полно полном, это повозка, оружия. Она говорит, облава, кругом немцы. Облава, уходите. Еще вы думаете, я не ушла, я вернулась. И встречаю немцев. И встречаю женщин, которые презрительно на меня смотрят. А я им тоже. Гутенморген. Я говорю, что, зайцы убьете? Представляете себе. Они мне говорят, куда вы? Я говорю, да вот в село недалеко. Вот переводчики. Переводчики – это гады все-таки. Я иду, думаю, мне надо до лесу сказать, чтобы быстрее ехать. Я только прошла, прошла немножко, и пулеметная, и автоматная автомат на очередь. По деревьям все сыпется на меня, но я, извините, я уже перенесла страх, я уже не боялась. Я не повернулась, я не побежала. Прихожу к следости, в Воскине, И я одна, сама одна, Иду, знаю, что наш лесник был э, лесник, который вход в лес, а где лагерь не знаю. Я не хотела никого знать, ничего знать. Короче говоря, еду, иду я по дороге, немцы едут. Садись, подвезем. А там разробки были, все уничтожали. Я говорю, нет, я тут. И прихожу к леснику и говорю, я партизанка. Он говорит, ваши документы. Я им пистолет показываю, вот мои документы. Кто командир? Я такой-то командир. Кугай был. Да. Я говорю, мне нужно к своим. Он говорит, сейчас мой сын выйдет двумя э, лошадьми. Вы выйдете, вы выйдете попозже, он вас будет ждать, он доправит вас. Я прохожу, тут разработки идут, я углубляюсь в лес, вижу, все отложите. Я добралась, едет наша группа, кричат пароль, узнали меня. Короче говоря, за это получили большое наказание ребята, что меня бросили но э, это такой не первый случай. Короче говоря, нас обложили кругом. Мы сколько могли делали. Я участвовала, когда поезд пускали под откос. В группе пять человек, я была в одной из групп Я преследуем были немцы, преследовали собаками нас. После этого мы пустили поезд под откос с танками, с живой силой техникой. Этот скрежет, этот крик до сих пор я слышу его. Мы отступали, за нами нас преследовали собаки, мы в речку, вот так. Короче говоря, мы стали готовиться, мы были выкрашивали готовиться рейд, рейд. И вот лошади, всем мы готовимся в рейд, идем тем местом, где немцы не ждали, что мы пройдем. Мы все повозки, которые были, туда бросили. Раненых на лошади помог. На носилки к лошадям привязывали, чтобы не остались носилки. Да, кстати, перед этим э, рей, был рейс-самолет, забрал наш раненых и забрал наградные листы. Все погибло. И раненые, и наградные листы погибли все. Ну, короче говоря, мы с окружения вышли. И дают лошадку. Ну что, Ленка, маленькая девочка, хай на лошадке будет. Дали мне лошадку, эта лошадка необежная, как взбесится. А в глубине танки ночь. Я держусь зубами, руками за эту гриву. Она мне тапчет на эти танки. И вдруг обрыв. Она в этот обрыв. Я в одну сторону, она в другую сторону. Не знаю, осталась она жива или нет. Но я осталась жива. Иду я обратно. Еле ползу. Уже уезжает последняя повозка. Она говорит, мы ждали вас. Мы ждали тебя, что ты вернешься. Берут меня на эту повозку я, конечно, не говорю и не дышу. И вся победа была, конечно. Ну вот, и так я на лошади прошагала полгода. И так мы всевозможные операции проводили. Мы черновцы освобождали, мы теряли убитых в море. Мы шли на ш... мы громили комендатуры. Руководил кавалерийской бригадой имени Ленина Владимиром Майор. И вот мы соединились с частями Красной Армии, и в Виннице был парад. Смотрим, все разрушено, все разбито, а мы живем.